Рынок недвижимости сложен и рискован. Здесь люди тратят 50% своего дохода. Стресс, связанный с покупкой, продажей, арендой и ремонтом недвижимости, буквально давит на потребителей. Самолет Плюс избавляет клиентов от головной боли и нервов. На рынке нет единого и понятного решения. На классифайдах много объявлений фродов, фейков и мошеннических схем. Самолет Плюс комплексно решает проблемы потребителей, предлагая удобную, интегрированную и клиентоориентированную модель обслуживания. Самолет Плюс – единственный и первый на рынке B2C и B2B сервис, который закрывает все потребности вокруг недвижимости: поиск, подбор, покупка, аренда, продажа, готовые дизайн-проекты, индивидуальный ремонт, мебелировка, трейд-ин, оценка, страховка и другое. Мы предлагаем решение самых востребованных и важных задач для наших клиентов в одном месте, как онлайн, так и офлайн, в офисах партнеров. При запуске сервиса мы поставили перед собой амбициозную цель – улучшить качество жизни людей во всей стране. Мы запустились в 2022 году. Сегодня сервис «Самолет Плюс» насчитывает уже более 1500 офисов в каждом городе страны с населением более 300 тысяч человек, 1500 партнеров, 11 тысяч агентов. К концу 2023 года «Самолет Плюс» стал топ-1 по GMV сделок купли-продажи первичной и вторичной недвижимости. «Самолет Плюс» изменил правила игры, став самой быстро растущей сетью франшиз агентств недвижимости в России. Мы не только изменили парадигму на рынке недвижимости, но и стали бренчмарком для создания сервисов нового поколения на федеральном уровне, доказывая, что инновации и удобства могут идти рука об руку.